А вы знали, какую страшную тайну могут хранить посудомоечные машины на съемных квартирах, особенно вот в этих B&B, где сдаются апартаменты на сутки, двое. Вот пример одного из таких фильтров. Смотрите, мы нашли там всякую еду, протухшую рыбу, чешую, все подряд. И никогда ее тут не чистили. И вы знаете, если помыть посуду в такой посудомойке нечищенной и потом поесть с такой тарелки, вы 100% траванетесь. Потому, пожалуйста, репортите и проверяйте фильтры в своих посудомойках на съемных квартирах, даже если вы заселяетесь на 1-2 ночи. И да, ставьте лайки, если тоже в шоке, и подписывайтесь на канал, дальше будет еще интереснее.